Привет, с вами Питер Гриффин, вы смотрите... На нашем канале ваше любимое шоу в их природной первозданности. Эй, Квагмайер, что это у тебя? Новый выпуск купальников Sports Illustrated. Зацените. Эти журналы меня больше не возбуждают, как раньше. Меня избаловала порнуха в интернете. Верно. Точно. Как это порнуха в интернете? Ты не знаешь об интернет-порно? Чего не знаю? Я не совсем компьютерщик. Квагмайер, я-то думал, что уж ты-то знаешь о порнухе в интернете. Там тысячи, если не миллионы голых баб в интернете. Что? И видео! Тысячи! Да вы гоните. Квагмайер, ты не пользуешься интернетом? Вы о той хрени с набором номера? Не, я не пользуюсь интернетом. Я думал, это для задротов. Почему вы мне не сказали? Привет, пап. Куда ты идешь с этой вырезкой? О, привет, дети. Это Кэти. Мы разрабатываем дизайн мебели вместе. Все легально, но матери ни слова. Знаешь, Алоис еще не скоро вернется из магазина. У меня есть идея. Тук-тук! Кто-то есть в ванной? Я обожаю проводить с тобой время, знаешь? Эй, Кэти, угадай что? У меня встал. Под столом. Прямо сейчас. У меня встал. Питер? О, нет! Что здесь происходит? Знаешь что, Лоис, я рад, что ты обо всем узнала. И я больше не могу продолжать этот цирк. У меня есть что сказать. Я знаю, что хорошо держал это в тайне, но мы с Кэти не работаем вместе над проектом. Мы влюблены. Ты идиот. Мой адвокат свяжется с твоим. Это самый большой идиотизм с тех пор, как он воевал за территорию с тем котом. Эй, заткнитесь! А, здравствуй, Лоис. Я думал, что ты уже к матери переехала. Нет, Питер, я, наверное, не буду пока заморачиваться. Прости, что тебе так плохо живется, но ты не видела Кэти. Мы хотели пойти продлить ее паспорт. Крис отнес ее к себе в комнату минут 10 назад. Что? Вот шалава! Кэти! Вот ты где! Не смотри на меня, как будто я не знаю, где ты была! Как ты смеешь выставлять меня за дурака? Ты занималась сексом с тем толстяком, а? Отвечай мне! Боже мой! Посмотри, что ты меня вынудила сделать! Зачем ты меня спровоцировала? Зачем же ты? Квагмайер? Эй, мы тебя уже столько дней не видели. Привет, Питер. Я там просто... просматривал порнуху в интернете. Ты в порядке? Да, да, все в порядке, все хорошо, да. Я просто пойду и проверю почту. Ты гантели поднимал? Нет. Нет, не... не думаю... нет. Прости, Питер. Мне надо вернуться. Прости, Лоис, я был глупцом. Я бросил Кэти. Ты сможешь меня простить? Питер, успокойся. Да, я тебя прощаю. Только пообещай, что покончил с этой дурацкой картонкой. Просто знай, что когда я был с ней, я всегда думал о тебе. О, Лоис, мне так тебя не хватало. Твоей чудесной улыбки, твоих красивых глаз и твоей третьей груди, которая прямо над другой грудью. Что? Боже мой! Питер, это не грудь, это нарост. Нарост? Срань господня! Прекрати! Я не буду заниматься сексом. Я же тебе только что сказала, что у меня нарост. У меня тоже тут кое-что наросло, и от этого проще избавиться. Мам, ты еврейка? Прости, что не рассказала, милая. Боже мой, значит, бабушка Еврейберг на самом деле еврейка? Да, по прибытию в Штаты вся семья поменяла фамилии. Оригинальная фамилия. Еврейберг Деньга Жаба. Это значит, ты еврейка, Лоис. И твои дети тоже. Ну, это перевернуло весь мой мир. Еще больше, чем когда я ходил к педиатру. Вау, Сьюи, ты уже скоро станешь большим мальчиком. По-моему, кто-то станет звездой футбола. Ах ты! Ой, забыл твою карту. Сейчас вернусь. Оу, Джейсон, ты уже скоро станешь большим мальчиком. По-моему, кто-то станет звездой футбола. Не верится, что я повелся на всю эту чушь. Как я мог поверить, что стану женой врача? Ты просто толстый, Сьюи. Глупый и толстый.
Шалом, евреи! Вау, пап, где ты взял эти красивые волосы на груди? Я их получил вместе со звездой Давида. Питер, что это все значит? Таким образом, я показываю, что уважаю твое происхождение. Кстати, меня теперь зовут не Питер. Отныне используйте мое еврейское имя. Постой, Питер, это я с еврейскими корнями. И я не хочу особо заморачиваться по этому поводу. Только еврей может обломать кайф быть евреем. Так, слушай, мне идет шляпка, а также шарф. Так что мы это сделаем. Кто-то хочет тост или бублик? Питер, какого черта? Лоис, прошлой ночью мне явился отец и напомнил мне, что я католик. Если я не избавлю этот дом от еврейского проклятия, этой семье дорога в ад. И я не допущу этого. Питер, ты тут один, кто всерьез этим увлекся. Иудеи противные, Лоис. Это единственная религия, в которой есть ию. Да ладно, ты еще не нормальнее, чем когда проходил через фазу Паркера Луиса. Питер, ты готов к ужину? О, это как в том эпизоде Паркера Луиса, где Паркер Луис ужинал. Питер, всем плевать на твое любимое отмененное шоу. Лоис, Паркер Луис не может проиграть. Даже не пытайся заставить его проиграть, потому что тебе еще больше станет неловко, когда поймешь, что ему не проиграть. А он победил бы в битве с Бэтменом. Ну, Крис, подумай о том, что ты сказал. Паркер Луис не может проиграть, так что Бэтмен может отсосать. Отсосать? Ты отсоси! Тик-так, это всего 2 калории. Хорошо сыграно. Я люблю тебя, пап. А я тебя, сынок. Какого? Какого черта? Тебе нравится, а? Нравится? Питер, что это за чертовщина? Это что, куски кровати Стюи? Ненавижу всех. Питер, мы должны поговорить. Я очень зла на тебя. А, в чем проблема? То, что ты сделал сегодня, это превзошло все, что я. Позволь вот что сказать. Мама права. Я не буду сидеть сложа руки, пока ты подавляешь мое происхождение. Я не совершу ту же ошибку. Я еврейка, и я горжусь этим. И в эти выходные мы празднуем Песах. Ты же не можешь так, это же Пасха. Не в этом доме. Лоис, эта семья верит в пасхального кролика. Он умер за наши грехи в той вертолетной аварии. Так если ты хочешь пойти в ад, твое дело. Но не тащи нас с собой, как умственно отсталый петух. Кокарику! Кокарику! Спокойной всем ночи! Лоис, не хочу тебя торопить, но когда мы будем пить вино? Постой, постой! Прежде чем мы начнем, я бы хотел прочитать молитву, если можно. Только имейте в виду, на подготовку особо времени не было. Барух ата Адоной Элохейну мелех алам. אשר קידישנו במצווה טוב, וציוונו להדליק נר של יום כיפור. Можно уже есть. А сейчас я продолжу молитву. Калима! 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 Хам нам шивай, хам нам шивай, хам нам шивай, хам нам шивай, хам нам шивай.